Саляму алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Месяц Рамазан, благословенный месяц. Но часто, когда этот месяц наступает, люди теряются. Хазрат, а какие еще добрые дела существуют в этот месяц? Сегодня я вам расскажу про 7 благостных дел, которые вас, иншаллах, приблизят к довольству и милости Творца. Первое действие – это пост. Аллах Тааля в Коране говорит: «Аузу биллахи минаш шайтанир раджим, бисмиллахир рахманир рахим, кутиба алейкумус сияму, кама кутиба аля алладина мин кабликум, лааллакум таттакун». Садакаллаху аль-азим. Вам был ниспослан пост, подобно тому, как был ниспослан другим народам до вас. То есть пост – это уникальное средство, лекарство, которое исцеляет как и тело, так и душу человека. Поэтому пост – это основное благое действие, одно из самых основных благих действий в месяц Рамазан. Второе действие – это, по милости Всевышнего Аллаха Та'аля, молитва, намаз. Молитвами, намазами мы приближаемся ко Всевышнему Аллаху Та'аля. Аллах Та'аля в Коране говорит: «Аузу биллахи минаш шайтанир раджим, бисмиллахир рахманир рахим, инна салата танха аниль фахшай валь мункар». Поистине намаз, молитва, ваше общение со Всевышним Аллаху Та'аля вас отдаляет от плохого и оберегает от плохого, можно сказать. Поэтому пусть Аллах Та'аля сделает нас из тех, кто молится, из тех, кто приближается ко Всевышнему Аллаху Та'аля, отдаляется от всего запретного. Третье действие в месяц Рамазан – это, конечно же, зикр, поминание Всевышнего Аллаха Та'аля. Аллах Та'аля в Коране говорит: «Аузу биллахи минаш шайтанир раджим, бисмиллахир рахманир рахим, аля би зикриллахи татмаинналь кулуб». Поистине, поминанием Всевышнего, упоминанием Всевышнего Аллаха Та'аля успокаиваются сердца, заполняются благодатью и спокойствием и умиротворением наши сердца. Пусть Аллах Та'аля удостоит нас чести поминать Всевышнего Аллаха Та'аля, и чтобы мы шаг за шагом приближались к Его довольствию. И четвертое действие в месяц Рамазан – это тадхиру миназ зунуб, освобождение, очищение от грехов. В одном из хадисов пророка Мухаммада, алейхиссалату вассалям, описывается, что Аиша, радиаллаху анха, спросила: «Я Расулуллах, когда человек застигнет ночь могущества, ночь предопределения, ляйлятуль кадр, с какой молитвой лучше ему обращаться ко Всевышнему Аллаху Та'аля?» И пророк Мухаммад, алейхиссалату вассалям, обучает Аишу, радиаллаху анха, и таким образом обучает каждого из нас. Эта молитва звучит так: «Аллахумма иннака афун, каримун, тухиббуль афва, фа'фу анни». Если мы говорим про себя, фа'фу анна, если мы говорим про всех людей. В этой молитве пророк Мухаммад, алейхиссалату вассалям, обучает нас, чтобы мы обращались ко Всевышнему Аллаху Та'аля с просьбой, чтобы Он простил наши грехи. Простил через любовь по отношению к каждому из нас. «Иннака афун, каримун», щедрый на прощение, тухиббуль афва, любящий прощение, фа'фу анни. «О Аллах Та'аля, прости же меня», или «фа'фу анна», прости же нас, мы можем сказать. И пророк Мухаммад, алейхиссалату вассалям, советовал как раз обращаться с этой молитвой. Когда человек освобождается от грехов, Аллах Та'аля в Коране говорит, Аллах Та'аля не спосылает на него, подобно дождю, свою благость, благодать, баракат и риск, пропитание. То есть у человека увеличивается то, что дает ему благости, радости и счастья в этом мире и Аллах биса, иншаллах, в следующем. Пятое действие в этот месяц Рамазан – это чтение Корана. Чтение строк, в которых Аллах Та'аля дает нам, каждому из нас, путь счастливого человека, который будет счастлив и в этом мире, и в следующем. Это рецепт счастья в обоих мирах. И когда человек открывает Коран, особенно в этот месяц Рамазан, читая Коран, знакомясь с советами Всевышнего Аллаха Та'аля, мы таким образом приближаемся, становимся лучше. И с каждой буквой, каждым звуком Корана человек получает несметные блага. И пророк Мухаммад, алейхиссалату вассалям, в одном из изречений говорит: поистине не каждое слово, а каждая буква Корана, она несет в себе огромную благость. И Аллах Та'аля дает за каждую букву саваб. А как известно, в месяц Рамазан каждое вознаграждение увеличивается многократно, даже
до 700 раз, в некоторых риваятах описывается даже более, по милости Всевышнего Аллаха Та'аля. Шестое благое деяние, которое желательно делать в этот благословенный месяц Рамазан, это салават пророку Мухаммада, алейхиссалату вассалям. Пророк Мухаммад, алейхиссалату вассалям, в одном из своих изречений говорит: «Ман салля алейя ашаран, саллаллаху та'аля бихи ашара». Тот, кто упомянет меня в своих молитвах, в салаватах, скажет мне салават, то Аллах Та'аля увеличит ему 10-кратно. То есть Аллах Та'аля сам будет вспоминать этого человека, иншаллах. Пусть Аллах Та'аля удостоит каждого из нас почаще в этот священный месяц Рамазан повторять салаватов и удостоится чести заступничества пророка Мухаммада, алейхиссалату вассалям. Седьмое деяние, которое нужно делать в этот священный месяц Рамазан, это молитва, дуа, обращение ко Всевышнему Аллаху Та'аля. Пророк Мухаммад, алейхиссалату вассалям, в хадисе говорит: «Ад-дуау мухуль айбада». Поистине молитва, обращение ко Всевышнему Аллаху Та'аля является основой поклонения. И Аллах Та'аля в Коране говорит: «Уд'уни астаджиб лякум». Просите у меня, я вам непременно отвечу. Пусть Аллах Та'аля сделает этот месяц Рамазан благостным, благословенным, полным добрых, благих деяний. И пророк Мухаммад, алейхиссалату вассалям, в одном из своих советов говорит: «Ман сама Рамадан иманан ва ихтисабан, гуфира лаху ма тақаддама мин занбихи». Ау кама каля. Пророк Мухаммад, алейхиссалату вассалям, говорит: тот, кто постился и заполнил этот месяц Рамазан благими деяниями, добрыми поступками, приближением ко Всевышнему Аллаху Та'аля, Аллах Та'аля наградит его великой наградой. Аллах Та'аля простит ему все грехи, и он станет безгрешным, как новорожденный ребенок. Пусть Аллах Та'аля удостоит нас чести этими благими деяниями искренне приблизиться ко Всевышнему Аллаху Та'аля и получить его несметные блага в этом и следующем мире. Не упустите эту возможность. Саляму алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху.